До Європи не географічно, тому що географічно ми і так центр Європи. Ми тут у центрі і чернівці це набагато більш Європи ніж навіть Київ. От а чернівці ще стають ближче до Європи, тому що тут ми відкриваємо новий магазин, і це не просто новий магазин, це зовсім інші інший сервіс, інший стандарт обслуговування. Оце те, про що ми говоримо, да, коли ми говоримо про європейські стандарти і про європейський сервіс. Ну а що лежить в основі концепції і чим оцей наш сервіс відрізняється від цього того, що було в Україні, і навіть у нас тут ще одне щодавно? Я попрошу розказати мого директора а, з продажу та бленського порогня Геннадіядебуру. Геннадій Фрондобрий всім звічним аналізм якими. проще говорить на русском, поэтому буду говорить на русском. 12 седьмой мы в Украине, в Черновцах, и второй на Западной Украине, потому что первый был в Харине. Очень рада, что получается такой красивый, хороший магазин здесь. Надеемся, что всем нашим клиентам, абонентам понравится сюда приходить, и они все свои вопросы будут решать здесь быстро и просто. Потому что на самом деле есть основные четыре принципа, по которым которым мы хотим соответствовать в данном магазине. Принципы очень простые. Мы хотим, чтобы в этом магазине нашим абонентам было просто и понятно, все без простота. А второй принцип – мы хотим, чтобы нам люди доверяли, доверие. Третий принцип – это скорость, и это принцип Водофона. В Украине мы добавили еще четвертый принцип – это позитив, потому что, ну, сами понимаете, позитива немножко в жизни не хватает. Вот. Поэтому надеюсь, что мы будем соответствовать этим четырем принципам, для чего так, очень надеюсь, что наши клиенты, абоненты это оценят. Э, Про слово о наших планах. Мы сейчас достаточно активно открываем магазины. В таком формате э, у нас есть 30 собственных магазинов. Сейчас это седьмой магазин. До конца года мы э, откроем все 30 магазинов во всех областных центрах. Ближайшее открытие – это э, Полтава и Чернигов. У нас через неделю, да? и потом дальше идет Восточная Украина, это э, Мариуполь, Краматорск и э, открытие флагманского магазина второго в э, Киеве. Вот. Так что приходите к нам в магазин, надеюсь, вам понравится. Спасибо большое.